сегодня будем готовить напиток от кашля. И вот мы сначала добавляем вот это. Одну? Все добавляем. Вот раз, два, три, четыре. 4. А вот теперь добавляем вот это чуть-чуть. Вот это полностью добавляем. Что такое у нас? Это шиповник. Да. Ой. Так. Теперь ставим вот это. Это потом. И потом вот это. Там. Ай, фу. Мы уже забыли. Так, вот смотрите, сейчас это ставим. Потом вот это берем. Опа. Ах, как вкусно пахнет. Это летом долго собрала. Так. А, чуть-чуть добавляем. Сюда. Все, хватит. Теперь берем вот это. Вот. Вот и все. Мы все. Мы кладем сюда. Все. Так, сейчас вот это все заливаем кипятком. Вот это все. И потом оставляем застывать, а потом по чуть-чуть пьем, кто кашляет. Ну вот. Так, сейчас будем заливать. Это папа зальет. Я не могу. Я маленькая. Получается. Вот. Так, теперь закрываем вот это. Так, все, закрыли. Так, вот пусть застынет чуть-чуть. И вот потом чуть-чуть пьете. Так, и вот мы закрыли. Всем с Новым годом, пока-пока. Не болейте, счастливо живите. Кайфу. Не болейте, нормально живите. Всем пока-пока.